Пошли в ремонт целого первого этажа, делаем это комплексно, не только декоративные и косметические виды работ, но и капитального характера. Это, естественно, те работы, которые направлены на обеспечение безопасности, это замена электропроводки, ну и, конечно, школа с высоким сроком службы, с длительным, поэтому требует обновления, улучшения, поэтому меняем стены, меняем дверные проемы. Классы ранее были приведены в порядок, мебель новая закуплена, интерактивное оборудование. Вот теперь делаем такие рекреационные зоны, общественные пространства в самой школе. С учетом того, что в следующем году рядом со школой будет строиться физкультурно-оздоровительный комплекс, то вот этот микрорайон, вот это школьное пространство, соответственно, начинает приобретать достаточно высокий уровень организации и школьного процесса, и спортивного процесса. Планы большие. Вот мы сделаем коридоры, потом будем ремонтировать коридор второго этажа и, конечно, фасад школы, о чем все в городе тоже просят, чтобы администрация на это обратила внимание. Но нас заверили, что в 2025 году будет строиться ФОК, и согласно цветовой гаммы ФОКа как раз будет и сделано здание школы. Работает бригада 4 человека. Сейчас ведется демонтаж дверных блоков, демонтаж штукатурки. Вот пока вот в этом объеме мы сейчас готовим все. В дальнейшем у нас идет отделочные работы, которые связаны с стеновыми панелями, с этими сейчас. Потом будем устанавливать каркас для стеновых панелей. Ну и есть частично здесь заложено в работах электромонтажных работ. Держимся графика и 20 августа должны закончить работу.